Зачем переводить окна в зимний режим? А пока я рассказываю, вы подписываетесь. Сначала очищаем и смазываем механизмы аэрозольной силиконовой смазкой. Не пластичной, она впитывает грязь, которая быстро испортит механизмы. Смотрим на запорный винт. Если метка направлена наружу, это летний режим. Створки не так сильно прижимаются к раме и допускают легкий сквозняк. Если же она обращена внутрь, это зимний режим. Уплотнитель сильнее прижимается к раме, из окна не будет тянуть холодом, дома будет комфортнее. Пользуйтесь этим советом. Больше идей у нас в профиле.